Волшебный ветер перемен для знака зодиака Дева на вторую половину февраля. Давайте смотреть энергии. А вы полны сил, энергии. Вы хотите для себя что-то новое. Может быть, новая работа, новое дело. Но вы полны каких-то творческих желаний. И, кстати, рядом с вами человек, который всецело готов вас поддержать и помочь в этом. А еще это может быть ваш муж, а может быть просто хороший, надежный друг, человек, которому вы не безразличны. Вам стоит задуматься о начале, как подступиться к чему-то новому. Взвесьте все за и против.